мне, блядь. О, мудак, сука. Видеорегистратор. Красава, блядь, 2 раза. Твою мать, нахуй. Осел ебаный, блядь.
Ай-яй-яй-яй! Ну я ж казала тобі, я їде. Земля не стоит на кадастровом учете, то собственник жилого дома должен обратиться в администрацию, там опять же надо смотреть, какой порядок. Блядь, ты свет не видишь, какой горит, блядь, идиоты, блядь. С ребенком прутся под машину, блядь. Приобрести этот земельный участок собственности. Они вдвоем должны обязательно. Да, это даже... Нихуя! Лак.